ah uh... Вот то было обширите консерватории. Она была залита водой, все тут разруха. Мы художники взяли, починили крышу, все это и зарубили себе мастерни. Пятый этаж без лифта. Мы думали купить лифт, але в лифт холсты не лезут. Бачите лоскутки вот этого оранжевого. Во время помаранчевой революции назывался «Организация художников «Помаранчевый квадрат»». Со всей Украины художники приехали, в мастерне был наш штаб. Я при моей жене это люблю рассказывать, но это моя такая шутка, что я в Крыму встретил украинку, она меня обманула и женила меня на себе. Мне было 19 лет. С 1988 до 1993 года я был в Армении, там началась революция Верменская, антисоветское движение, потом началась война с соседней страной Азербайджана. И до 1993 -го года я не мог поехать, уехать потом в початку создались добровольческие отряды защищать границу. Я пришел добровольцем с отрядом моего села. Я не мог эти трудные годы оставить в Армении, приехать в Киев. Наоборот, моя жена приезжала до меня на месяц, месяц два меня загрыты. А вот в 93-м она меня уже в Армении, как бы и эта трудность прошла, и я перевелся тут, в Киевскую художественную академию. <звы> Егеза, проживаюсь. Я даю интервью про тебя хорошее, говорил только. Он говорит, передай девочку, не бойтесь, Балена, он хороший. Ну, он лучше, чем Егезариан даже. Слушай, так вот говоришь, слушай. Ну все, все, давай. Это Боря меня считает. А, я считаю, что я один из... Ну, это прозвучит якобы не, не искренне. Я один из тысячи, ребята. А что, мы знаем мировых всех режиссеров, которые есть во всех странах, хорошие. Ну, не тысяча, пусть будет триста, четыреста, пятьсот. А мне этого не хватает. Я не снял ни одного фильма про советскую власть. А мне предлагали про шахтера, про столивару, про колхозников. Меня никто не может заставить, чтобы я делал то, что я не хочу. Ну, вот одна из таких у меня серия из серии «Дом-город». Во! Это жиги, которые собирают шелковицу. В Армении так билу, просто держат под деревом и трясут дерево, и шелковица падает. Было время, когда ты в тех же 90-х годах у нас друзья там, в Америку приглашали жить, что все поможем, все сделаем, ты тут станешь очень дорогим художником. Я сказал ни. И, и, если я в Армению не возвращаюсь, ну, были причины, почему я не возвращаюсь в Армению, то я остаюсь в Украине, никуда не пойду, Подобается. Тут в Украине, да, мне это люба меня. Ну, чтобы тут не было сепаратизма и рады своей Украине, тут вообще это... Ну, ничего, потихоньку это выздоровеет. Еще одно поколение, этот Советский Союз смоется, вот, и тут будет красивая, красивая страна, и по-европейски, и по своим традициям украински. А я рад, что я свое верменское принес сюда, я получаю все украинское. Борис Это Кристина. Это Кристина и Ламура. Мы идем просто на репетицию, решили вас набрать. Я вас так и не спросила, что вот эта картину, которую вы написали. Э -э как она называется? Слушай, -а -а -а. там, там наверху в работе на армянском написано Ошнучон, Куучон, Урахучон. В переводе это означает благословение, благословение. благодарение, радость. радость. Потрясающе. Вот, я, так, так что я вам подарил в дом... Благословение, благодари мне, всегда Спасибо. Бога благодарили, благословляли и радовали всю жизнь. Спасибо, Спасибо. кого я почула в вірменські пісні це наша бабуся. Так. І вона так співала співала просто неймовірно. Це е, Треба було просто чути. І от з неї починалось, з неї неї. Так називається перший альбом «Крунг». І, напевно, все життя, і нашим дітям ми теж будемо співати крунг. Ще мама сказала, що два голоси. Мама взагалі мріяла постійно. <клес> Чому але ми разом? вже роз'їхались, і е, я вже співала бразильську музику. І потім Кристина приєдналась до мене, і вона згадала: слухай, мені б так хотілося б зробити щось наше народне. А я знаєте, от чекала щось таке, <клес> і я кажу, слухай, давай. Нам вдалося зробити цей мікс європейського джазу з вірменським мелосом. Ми вірмени, які жили на території Азербайджана. Тобто, як кажуть, знаєте, що вірмен більше, тому що до цього було, був перший геноцид, і всі, як гранат, вірмени розсипались і кажуть, що у самій Вірменії живе Вірмен менше, ніж за її лаштунками. І це вже була друга хвиля через багато-багато років. Е, мені було шість з половиною років, Лаурі було два-два з половиною. Наші батьки е, навчалися у Харкові, то, тому вони були там. Ми були у ді, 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 дідусі з бабусі. Мама якимось чином змогла е, знайти людину у міліції або поліції у Харкові на відстані. Нас таємно уночі вивозили у меблях, коврах, і ми знов переїхали вже в Україну. Україна стала нашим домом, місцем, яке просто врятувало наше життя. Слава Богу. Ми співали багато і тому що бабуся в нас співала, і в принципі усі співали постійно, коли приходили гості. Мені здається, що ми почали займатися джазом не просто так. Спочатку нашого музикального нашої музикального світу джаз був, але ми його не розуміли. Ми ще його не досягнули. Джаз це як і спілкування на інших мовах. І ми розвиваючись кожним разом, все далі, далі, все вище, все більше і все яскравіше, як і життя людини, як і мови, так і музика. Взагалі в Вірменії, мабуть, є ось таких два великих культа: це культ родини і культ старшого покоління батьків. Тому на будь-які ось такі великі церковні свята ми збираємось разом усією родиною. Чим більше людей прийде, має бути дуже пишний стіл, що символізує благороддя те, що ми приносимо Господу Христу. Основна страва, яку готує люба вірменська родина. Це рис з сухофруктами. Рис символізує в цьому святі народ чистий, білий, нічим не заплямований. Усі сухофрукти це як люди-праведники, які несуть віру в цей народ. Вони дають цьому рису бути трошки солодким. Друга страва, яка обов'язково має бути, це риба. У вірмен є така традиція відварену червону рибу прикрашати обов'язково гранатом. Це поєднання червоної риби, гранати і тархуну, воно дуже-дуже смачне. Ну, класично ми готуємо олів'є, ми готуємо шубу, ну, нарізки і теж сало можемо готувати. Тобто з українських страв також ми беремо я думаю, що зберігати традиції не важко, тому що це в нас дитинство. Ми, ми виросли вже в родини, у нас було завжди багато родичів, ті, хто поряд. Можливо, був якийсь такий переломний момент у школі, коли ти виділяєшся серед інших. Десь можливо в інституті, але вже в більш такому зрілому. Я думаю, що ні. Давайте выпьем да. за родину. Каждому дорог своя родина. Там, где ты родился и там, где ты живешь. Оба родины нам дороги за родину, за украинскую армянскую дружбу. Что очень ценно для нас. Їду по Україні і бачу а -а -а! пейзаж український. Я бачу цей лес, цей закат, це розвито. І, і я бачу, як треба писати це. 30 років я не, не міг зрозуміти пейзаж. Воно все якесь зелене, густо зелене, смачно зелене, а де цвет. А в Ірміні Сонце таке, що те ж саме. зеленое дерево, оно жовтим, жёлтым, оранжем, красным, ультрамарином. А тут я уже начал розуміти эту нежность, гармоничность, другая природа, інша красота, тонкая красота. Ну, я часто це говорил, что жена Параджанова, она говорила, что по его буйной армянской живописи прошлась украинская музыкальность, нежность, поэ поэтичность. И вот это произошло с моей живописью, да. Паражанову я в свое время послал, и 8 месяцев не разговаривал с ним, хотя э, сожалел там, это, не перестал думать, что он гений там и так далее. Через восемь месяцев 1973 году это было, да. Идет по студии Буца Джорбинадзе, Виктор Джорбинадзе, художник фильма «Цвет граната» его, и Параджанов этот. Я говорю, это тогда я так считал. Да, и этот Виктор от меня, я Рома, помирись, слушай, слушай, он так переживает. Да пошел, он говорит, что ну, кавказер такой. Я ну, я тебя умоляю, ну, что такое, что иди сюда. типа, подзывай, ты говорю, пацану, знаете, эффект Ромашкина» я сделал. Он меня обнимает, Сергей Параджанов, и говорит в ухо, говорит, я бы с тобой не мирился, если бы я не знал, что я через год умру. Через еще 8 месяцев его посадили, ребята. Вот это гений, понимаешь, с предчувствием таким, да. Я не хотел с ним знакомиться до, до тени этих, да. Ну, потому что я знал его предыдущие фильмы там. Что-то есть такое там из этих фильмов, повторяющихся в этих тенях, да, ну не знакомся. Но когда я посмотрел тени, я посмотрел с милиционерами. 50 милиционеров, в восьмой проекции. Я фонарил. Я прочел сначала повесть. Забегая вперед, ребята, я два года звоню всем украинцам, очень страдающим за свой язык, я говорю, ребята, простите первые пять страниц теней забытых предков от Сибинского. Мать его так, это я так. А что такое? Еще нет ни Ивана, ни Марички. Мама родна, земля дышит, воздух дышит, птицы это, это, животные бегают, и все это живет вот так. Потом появляется Иван, там, Маричка, Дормео Джулета. Но пе первые пять страниц. Я тогда не понял. Я тогда... А фильм это есть. Вот этот Параджановый. Не этот, а Параджанов, естественно. А потом, знаете, Параджанов никогда... Вот в фильме нет ни одной одежды, не снятой с местных гуцулов. Он терпеть не мог, этого, вот, что, костюмы шьют, и там, и так далее, и так далее. Ни одного предмета нету. А вся фонограмма теней за предков, ее каждый день деревянка крутила из звукоцехе. Я все время шла эта фонограмма. Сама по себе гениальная. И там вот так поют. Они, они как в хоре берет. Ай да, ди да, ди да, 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 да. вот таким, потому что он брал натуральных, вот тех стариков. И они пьют. Или там, ой, И вот такие. Это совсем другое. Я, кстати, научился украинскому снимать дипломную работу в 69-м году среди гуцулов. Потому что они все думают, все время говорят по украинцам. И они не обращают внимания, если у тебя есть суржик. Потому что для них. А здесь обращают А вот все-таки есть. Даже я, Боря, говорю, перестаньте суржик употреблять, я говорю. Да, а гуцулам все равно. Украина мне много туда. И то, что я здесь пережил с украинцами, это помаранчевая революцию, это Майдан пережил как душа в душу. Это обогатило меня. Единственное, что я страждаю, это, что я еще на суржике, на таком, то на русском, то на украинском, никак не могу вот так вильно разговаривать украинскую. Ми відчуваємо себе стопроцентово українками і вірменками. І те, що в нас з корінням, воно не може не бути в нас. І якщо пам'ять є в відчуттях, спогадах хочеться це не просто зробити, а проробити. Чому я гадаю, що зараз я відчуваю цю єдність українців і вірмен, коли був тут на майдані момент такий дуже ну спала гарячий, і вся країна була у цьому, в нас було як тригер, це було як, як просто жахливий спогад знов переживати у реальному житті те, що було зі мною в дитинстві. Настільки було це тяжко і боляче, що ми навіть не могли співати. Ця тема, вона постійно буде. Ми живемо у цьому кисні, і тому ми не можемо, дихаючи цим киснем, не співати і проукраїнське, і про вірменське. Це в нас. Вірменська община в Україні. считается один из самых таких больших общин, такая сосредоточенная, сильная община, когда треба, помогаем. А община э, очень э, такой собрана вокруг церкви верменской, вермене, дуже при церкви. Почти весь арманский народ исповедует христианство. А здесь, в Украине, у нас появились первые христианские приходы, а также и епископаты уже, можно сказать, с XI-XII веков. То есть сразу же после принятия христианства в Киевской Руси. У нас 14 действующих церквей, несколько из них с XIV века есть большой пройденный исторический путь в Украине. И этот путь нам дает возможность себя чувствовать в среде как, как своей. Про Украину я хочу высказаться очень теплыми словами, потому что она родная для нас. И слава Богу, что есть взаимопонимание, так как мы одно целое. Мы составляем Церковь Христа. Конфессии разные, но Церковь одна. Я тут як художник інакший. Я для вірмен теж інакше. Тут в Україні кажеться, що я такий типічний вірменський живописець. Це не так. Я вірмені теж відлічаюсь від художників. Буває, що я коли за, за рік можу зробити одну, дві, три виставки, чотири виставки. В Україні мені працюється хорошо.